Европа всегда ценила бренды своей страны, свои символы, поэтому я знаю, что на выставке в Дюссельдорфе очень высоко оценили, снова-таки удивились и восхитились тем, что Украина так достойно была представлена. Наша ассоциация пригласила проект «Зазулица» в украинскую делегацию. И... Мы впервые в этом году в Германии на крупнейшей выставке в Европе, крупнейшая выставка промоиндустрии PSI, в этом году впервые был представлен украинский павильон с украинскими участниками, среди которых и проект «Зазулица». Был презентован еще один проект «Фанзона», но он немножечко другой. Он это первая сувенирная сеть для болельщиков. Там продукты есть также альтернативные для Евро 2012, но это массовые продукты, популярные позиции, которые всегда будут продаваться. Я думаю, что эти два проекта в перспективе могут быть друг другу созвучны и дружить в том плане, что такой продукт, как Зазулица, это на мой взгляд, неотъемлемый а, атрибут а, любой сувенирной точки а, в преддверии вот того, что мы ожидаем. И не только туристов, которые приедут посетить а, чемпионат футбольный, но и всех, кто приедет в Украину, а, потому что по а, нашим данным продаваться будет активно не только лицензированная продукция с официальным логотипом евро, но и очень активно будет продаваться тематические национальные сувениры и те, которые подчеркивают бренд страны. Потому что так происходит всегда. Всегда все мы, все туристы хотят увести на память с собой что-то о стране, а не только о событии, на котором они были. А, ну, в общем-то, я хотела бы перейти а, к следующему вопросу, чтобы ребята рассказали о том, как они побывали на выставке в Дюссельдорфе, что это им дало. А, со своей стороны хочу сказать, что самое главное, то, что им дало, они увидели себя нужными, востребованными, увидели то, что они действительно достойно могут выступать на европейском рынке. И это очень важно, ценно. И это все-таки открытие для Украины. То, что нам было не то, что не стыдно, а был даже повод гордиться. И, наверное, вы уже знаете, что наши коллеги увидели подделку на Зазулицу, и нас всех это даже приятно удивило. И как сказали организаторы этой выставки в Германии PSI, что если продукт подделывают, значит он представляет собой ценность, интерес, и тем более, если подделывают немцы, а не китайцы, это тоже о чем-то говорит. Поэтому я хотела бы передать слово коллегам. Добрый день всем. Хотел бы прежде всего поблагодарить Наталью и Ассоциацию производителей за то, что они нас пригласили на выставку в Дюссельдорф, и где мы были одними из первых, кто участвовал в подобного рода выставках в Европе. Это была юбилейная 50-я выставка PSI где мы были участниками украинской делегации. Прежде всего, хотелось бы отметить, что на этой выставке было несколько трендов, которые были подчеркнуты. Это экологичность продуктов, это то, что производство сувенирной продукции возвращается в Европу. Это то, что китайские производители подняли цены на производство, и в связи с кризисом в Европе производство возвращается в страны Европейского Союза. И в данном случае наш продукт совершенно четко вписывается в эти тренды. То есть это продукт экологически чистый, сделанный из глины, это продукт сделанный руками и совершенно четкой, понятной ценовой политикой, которая соответствует тем ожиданиям, которые есть и в Европе, и в Украине, кстати, тоже. Удивило нас то, что на стенде немецкого производителя, мы увидели э, вот такие вот э, такую рекламу э, продукции, которая называется Фан Зазулица. Э, это изделие не из глины э, и э, производители немецкие, э, которые торгуют трендами для чемпионата Евро 2012, поставили в первую позицию тренд зазулица, то есть это звуки Украины.